В священной книге «Тота. Абсолютное начало синтетической философии эзотеризма» Владимир Шмаков описывает процесс так. Сначала есть единое, однородное, неразделенное сознание. Затем в нем возникает космическая пульсация. И эта пульсация словно прорезает единое на множество отдельных реальностей. То есть монада появляется не как осколок, который откололся, а как отдельный центр внутри целого поля. Монада — это первообраз, который был потенциальной возможностью единого сознания, а затем стал реальным единичным сознанием. Современным языком. Монада — это потенциал, который получил самостоятельный центр существования. Монада становится монадой, когда начинает самоутверждаться. В тексте ключевая мысль такая. Каждый первообраз притворяется в реальное единичное сознание, начинает утверждать себя силой своей собственной мощи и этим впервые становится монадой. То есть монада — это не просто искра, это искра, которая начала утверждать сама себя. Для психологического перевода это очень важно. Человек становится не просто носителем потенциала, а отдельным существом тогда, когда в нем возникает «я есть», «я чувствую», «я имею собственную форму», «я могу проявить себя», «я отличаюсь», «я занимаю место». И здесь монада равно центр индивидуальности. Монада получает ограничивающий контур. Одна из самых сильных фраз во фрагменте. Каждая отдельная монада получила как бы некоторый ограничивающий контур. Монада становится отдельной не потому, что ее отрезали, а потому, что она получила контур. Контур здесь не тюрьма. Контур — условие проявления. Без контура нет вот этого. Есть только бесконечный туман. Психологический перевод. Личность рождается там, где появляется граница. Это я, это мое. Это моя форма, это моя точка зрения, это моя воля, это моя траектория. Без границы человек разлит. С границей он становится собой. Монады не являются полностью изолированными. Шмаков прямо спорит с идеей полной независимости монад у Лейбница. Он говорит, да, на феноменальном уровне они кажутся отдельными, но на уровне духа они не могут быть абсолютно разорванными. Каждая монада, как бы далеко она ни отходила в своем сознании от божественной сущности, все равно остается с ней неразрывно связанной. То есть монада отдельная — да, самобытная — да, имеет собственный контур — да, но не оторвана от целого. Психологический инсайт. Настоящая индивидуальность — это не изоляция, это отдельная форма связи. Монада — это не часть, отломанная от целого, это принципиально. Шмаков подчеркивает, рождение монад — это не расчленение божественного единства. То есть единое не распадается на куски. Формула текста такая. Рождение монад есть не расчленение божественного единства, а объективизация его в совокупности отдельных аспектов. Перевод на современный язык. Целое не ломается на части. Целое проявляется через множество отдельных форм. Личность не состоит из случайных осколков. Она может проявлять разные аспекты, состояния, роли, части, но все они могут быть способами проявления одного более глубокого целого. Каждая монада имеет свою индивидуальность. В тексте прямо сказано, что каждая отдельная субстанция имеет способность выказывать себя как индивидуум, то есть проявлять себя как именно этот, отличный от всех остальных индивидуум. Это важная линия. Монада не просто существует, она имеет самобытность, она отличается, она имеет собственное место в целом. Индивидуальность монады определяет ее место в целом. Твоя индивидуальность — это способ, которым целое проявляется через тебя. Индивидуальность — это модус вивенди монады. В тексте есть очень сильная мысль. Самобытность и индивидуальность монады — это не случайная черта, а ее модус вивенди, то есть способ существования. Иначе говоря, монада живет именно через свою индивидуальность. Не сначала есть монада, а потом ей добавили особенности. Нет, ее особенность — это и есть ее способ быть. Психологический аспект — человек не должен уничтожать свое отличие, чтобы стать нормальным. Его задача — найти монада триедина.
Бытие, сознание, жизнь. Во фрагменте сказано, что каждая монада связана с тремя ипостасями — бытие, сознание, жизнь. То есть монада — это не только «я есть», она существует, осознает, живет, проявляет жизненность. Для эмерджентной архитектуры психики это очень интересно. Любой внутренний центр можно проверить по трем вопросам. Имеет ли он бытие, то есть место в моей реальности? Имеет ли он сознание, то есть я его понимаю, распознаю? Имеет ли он жизнь, то есть он проявляется в действии, выборе, энергии? Если что-то есть только как потенциал, но не имеет действия, оно еще не стало полной формой. Монада имеет собственные границы бытия, сознания и жизни. Шмаков пишет, что каждая монада в лоне целого ограничивается границами своей индивидуальности, реальностями своего бытия, своего сознания, своей жизни. То есть индивидуальность — это не абстрактное «я особенный», это конкретные границы, что я могу вместить, как я осознаю, как я живу, как проявляюсь, какой мой радиус, какая моя форма. Это уже прямо структура психики. Существует. Осознает. Живет, значит, проявляет жизненность. Монада в тексте Шмакова — это центр воли. На странице 142 есть мысль. Разделение единого духа на бесконечное число волевых центров есть генезис мирового творчества. То есть монады — это не просто точки сознания, это волевые центры. Вот здесь начинается самое интересное. Монада — это центр, который имеет потенцию самостоятельного самовыражения. В человеке рождается «я» тогда, когда появляется не только переживание, но и воля. «Я хочу», «я выбираю», «я направляю». Я могу сказать «да», я могу сказать «нет», я могу быть источником действия. Каждая монада одновременно отдельна и связана общей целью. На странице 143 видна мысль, что сущности свободны каждая по отношению к себе самой, но одновременно связаны общностью цели и тождественностью принципов. Это очень тонкий момент. Монада свободна по отношению к себе, имеет собственную индивидуальность, но не существует в абсолютном хаосе. Она включена в общую структуру, общий принцип, общую цель. То есть зрелая личность — это не «я делаю что угодно», это «я имею собственный центр, но мой центр соотнесен с большей системой смыслов». Душа и монада. В чем разница? Слово «душа» теплое. Оно про глубину, боль, любовь, память, совесть, внутреннюю жизнь. Но слово «монада» строже. Оно не заменяет душу полностью, оно показывает ее архитектуру. Душа говорит «я живая», монада говорит «я отдельный центр жизни». Душа чувствует, монада имеет контур. Душа переживает, монада проявляется. Душа может быть глубокой, тонкой, огромной, но монада показывает, у этой глубины есть свой индивидуальный рисунок, свой голос, своя воля, свой способ быть в мире. Можно сказать так, монада — это душа, увиденная как центр индивидуального бытия. Не туман, а живая точка сборки. Когда монада не проявляется, она начинает стучать изнутри. Человек может долго не проявлять себя, удобно молчать, удобно соответствовать, удобно быть как надо, удобно жить чужими ожиданиями. Но то, что не проявлено, не исчезает. Оно начинает искать обходные пути. Через зависть к тем, кто посмел, через раздражение на свободных, через усталость от собственной роли, через ощущение «я не там», через хроническое недовольство, через внезапную злость на чужую яркость, через боль от фразы «а я ведь тоже мог». Иногда человек думает, что ненавидит чужой успех, а на самом деле он слышит стук собственной монады. «Смотри, там кто-то проявляется, а ты все еще прячешь себя». Зависть в таком случае не только яд. Иногда это карта. Она показывает, где твоя жизнь не стала твоей. Почему проявление индивидуальности — это необходимость? Проявлять индивидуальность — это не про эгоизм. Не про «я особенный, смотрите все». Не про каприз.
Это про внутреннюю жизнеспособность. Потому что если ты не собираешь свой контур, тебя соберут внешние силы. Если ты не называешь свои ценности, тебе дадут готовые. Если ты не слышишь свой голос, ты начнешь говорить чужими словами. Если ты не выбираешь свой путь, ты будешь обслуживать чужую траекторию. Если ты не проявляешь свою монаду, она не исчезает. Она превращается в внутреннее напряжение, в тоску, в зависть, в пустоту, в ощущение, что жизнь проходит рядом. Поэтому вопрос не в том, хочу ли я быть собой. Вопрос жестче. Что начнет жить вместо меня, если я не стану собой? Монада и смысл жизни. Если все это собрать, получается очень сильная формула. Смысл жизни не в том, чтобы стать кем-то правильным, и не в том, чтобы понравиться миру, и не в том, чтобы идеально соответствовать чужой системе. Смысл в том, чтобы первичное наполнение твоей монады прошло через опыт, осмысление, волю и проявление и стало твоим способом жизни. То, что было потенциалом, должно стать голосом. То, что было внутренним рисунком, должно стать выбором. То, что было смутным «я что-то чувствую», должно стать ясным. «Я есть». Я знаю, что для меня важно. Я могу проявить это в мире. Я связан с жизнью, но не растворен в ней. И тогда человек не просто реализуется, он перестает жить в аренде, он возвращается в собственный центр. Монада — это не философская абстракция. Это древний способ сказать: в человеке есть центр, который должен стать собой. Он рождается с первичным внутренним рисунком. Он наполняется осмысленным опытом. Он укрепляется через контур. Он оживает через волю. Он становится реальным через проявление. И если этот центр не проявляется, человек начинает искать себя снаружи. В моде, в группе, в чужой любви, в чужом взгляде, в признании, в роли, в идеологии, в чужой сборке. Но чужая сборка никогда не заменит внутренний центр. Она может дать образ, но не даст бытия. Поэтому быть собой — это не настроение. Это не хочу, не хочу. Это способ выживания души. И, возможно, самый честный смысл жизни — стать такой формой жизни, через которую твоя монада наконец сможет сказать миру: «Я есть». Спроси себя, где я живу из своего центра, а где из чужой сборки? Где я выбираю, а где просто соответствую? Какая роль дает мне признание, но забирает живость? Чей голос звучит во мне громче моего собственного? Что во мне с детства просилось к проявлению? Какой опыт действительно стал моим, а какой просто прошел через меня? Где моя монада уже стучит завистью, тоской или раздражением? И главный вопрос: какая моя часть требует не объяснений, а проявления?